Практически нет. Рыба есть. Ловить надо уметь. Чего не шевелитесь? После теплой воды в холодненькой-то, а? Так. Раз, два, три, 4,5 пойдет. Да-да-да. Что, проснетесь? Шок испытали все. Ладно. Как вареные. С теплой воды их резко раз, и все надо постепенно. Ладно. Первый пошел, ребята. Ищи. Есть большая, маленькая. Пойдет. Первую поставил. Что ж с вами, а? Оклемаетесь, спите? Друзья, всем привет, рыбалка с нами. Ой, так и хочет сдернуть. Авантюрная рыбалка, ребята, вечер, выставляюсь. Палатку поставили, сейчас выставляем жерлицы. В общем, не знаю, что с этого получится, друзья мои, но будем надеяться. Сильный ветер, плюсовая температура, и мы на рыбалке. Друзья, кто сегодня такие же неугомонные на льду, всем не хвоста, мира, добра, берегите себя. Ну и смотрим канал Рыбалка с нами. Ребята, сумасшедший. Обкидали палатку, вроде сейчас ничего. Печь затопили, климат налаживается. Тепло. Нормально, да. Вот сейчас решили поужинать. Все по-домашнему, у нас винегрет, мясо, шашлычок, сальце, яйце. В общем, все как положено на рыбалке. Пища неприхотливая, но высококалорийная. Сделали закорм. Глубина, ребята, сразу скажу, озеро мелкое. Глубина где-то около 2, чуть больше, да? 2,5? 2,5 где-то под нами метров. 4 лунки. Но это все потом. А сейчас у нас перекус. Кто проголодался, также, ребята. Откройте холодильник, вы знаете, что делать. И вам тоже приятного аппетита. Ночь длинная, время 9 час. Ты хоть скажи, какая рыба здесь плавает, блин. Лещ. Лещ даже, елки-палки. А еще что? Щука есть, жерлица. Мы зачем выставляем? Щуки полно здесь. Щуки полно, да? Будет клевать, не будет. Ребят, вы видели, что-то у меня живцы как-то это. Я их в холодную воду с этого водоема опустил, они мне заснули. Были. Все живые? Хорошо. Быть добров. Да. За мир во всем мире. И рыбалка и любовь спасет мир, ребят. День на рыбалке не идет за счет жизни. Да? Да. Вкусный винегрет. Пирог он тоже берет. Шашлычок. Я девчонкам делал на 8 марта. Ну, над 2,5 метра я еще ночью, наверное, не сидел. Даже на Неве я сидел где-то около 3 метров. А вы видите, такая же глубина. И клюет. 2,5-3 метра и сеть. И клюет. Ну ладно. Все вкусненько. Раз в сети были. Сидим с Витькой, с товарищем. Но мы никогда с ним близко к воде не ходили. Ну ладно, ребят, мы покушаем, поговорим. После сытного такого ужина вкусненького добавил я света немножко. Настраиваем оснастки. Поплывок вместо фиксатора у Игоря вставлен светлячок. У тебя как будто уже 15 метров уже отметил, нет? Да не, потихоньку. Потихоньку. Такое ощущение, что 15 метров. Сейчас я чуть убавлю, ребята. Видно только. Светлячки. Да, светлячки. У меня Щербакова. Закорм сделали. Мормыш, сухарь. Сейчас буду глушить свет. Глубина, потому что 2,5 метра, ребята. Такой яркий свет ни один лещ даже нет. Не выдержит. Это на рипуса, вот это другое дело. А лещ, он любит спокойствие. И даже, может быть, свечки зажгем. Свечки есть.
Наживка. А, кстати, опарыши я забыл взять. Да, опарыш не нужен. Подсаживать, возможно, будем сало, кусочки резанные, пенопласт. Ну и основная наживка — это мормыш и мотыль. Ребята, время 12 часов. Поклевок нет. Решили покемарить. Игорь тоже кемарит, я тоже сплю. Ну как, за печкой так смотрю, периодически подкидываю. Включаю камеру, периодически включаю, смотрю. Вот наш корм опускается в инфракрасном. А на изображении подсветку дневного света не включаю. Вот пока тишина, никакой рыбки, ничего нету. Поэтому ждем. Жерлицы тоже молчат. Вот она здесь у меня стоит, видите. Лунки прикармливаются. Печка шает. Какая-нибудь рыба хоть вообще здесь есть, в этом водоеме или нет. Но меня, друзья, убеждали, что здесь она есть. Посмотрим. Время 4 часа, друзья. Идет дождь. Клёва нет. От слова клёва нет совсем. Прошел по жерлицам. На льду 10 сантиметров воды выдавила. Каша. Я вот жерлицы ставил. Вокруг палатки тоже море. Так что сверху еще капает. Плюсовая температура. Дождь шпарит по палатке. Интересно так сидеть. Дождь убаюкивает, но скучно, ребята, честно скажу. Ни одной поклевки. Камера снимал 3 часа, батарея сейчас села. Рыбки не видели. Вот такая обстановка. Сильный ветер, порывы такие сумасшедшие. Хорошо вертуши. Трубки такие резьбовые держат. Так бы, наверное, гвозди эти все вылетало бы, вырывало. Ну, чувствуете, порыв такой идет. Как-то так. Игорь спит. Я так периодически печку подкидываю. В общем, слежу за ситуацией, за обстановкой. Как я сказал, елки-палки, как я сказал, 4 часа утра. Еще коротать и коротать. Ай-яй-яй-яй-яй. Вот такая рыбалка у нас. Видите, что творится? Время 5 утра, ветер, до сих пор идет дождь, не прекращая. Поклевок нет. О, Игорь покурил. Как там? Не холодно, но ветер с дождем. Ветер, Да, аккуратно. ветер. Ветер ты могуч. Ни одной шевелюшки, ничего. Так-то не холодно. Я, кстати, ходил, жерлицы проверял. У меня перевернуты все были ветром. Покурил? Сейчас вот включил, ребят, свет на полную. Просто это. Чтобы глаза чуть, это хоть чуть-чуть. А то в темноте сидим, как ежики в тумане. Да? Кстати, я чай запарил. Наливай чай. Полный термос я сделал. Чуть попозже горяченького приготовим обязательно, ребята. Печка выручает. Красота, в общем. Ладно, свет буду... А? Тепло. Тепло, хорошо, да. Сейчас свет буду отключать. Чуть потише делать. Все равно надеемся, что подойдет какой-нибудь Лева. Печка, вон, видите, какая... Не знаю, камера берет, не берет. Но вот верх печки красная аж. Чувствуется. Ой, какой порыв ветра идет, сумасшедший, ребят. Вот вам и погода. Может, и поэтому не клюет, да? Тонем. Вода. Дождь всю ночь шел. 5 минут 8. 8 час. Сейчас вот чай запарили. Лапшичку запарим. Брикеты, палатку. Как дунул ветер сумасшедший. Печку завалило, брикеты намокли. Короче, у нас полная невезуха сегодня. Порывы сумасшедшие, палатку сносит. Да. Сидим как это. 2 тополя на плющихе. Там еще кто-то, да, ты говорил, где-то подошли? Вон, ты же слышал?
разговаривали, проходили, да, мимо нас, ребята. Вот. Оказывается, озеро это в тайге только, не только мы знаем. Но да ничего, вон, видите, что творится? Ветер, порывы большие. Сумасшедшие. Пока дрова есть, пока есть горячая. Сейчас будет лапшичка, пока запарен чай, терпим. В общем, и ждем поклевку. Да, блин. Фонарик у меня в лунку упал, когда в палатку угол. Угол сейчас придавили, арматурой прибили. Это, с пола сорвали одну. Открутили, вернее, это. Удочки электронные скупались, намокли, короче, убрал, ребята. Сейчас поставил обыкновенные. Кивки, блин. В общем, все замечательно. На природе отдыхаем. Отдыхаем, да. Сейчас вот это вот, слушай, ништяк будет, остренько, вот как это, замочим. О, водичка на подходе. Ну что еще сказать? Условия март месяц, середина практически марта, а всю ночь дождь. Сейчас вроде перестал немножко, но ветер. Ветер сильный. Ну ладно, ветер ветром. Ждем поклевку, она обязательно будет. Сейчас запарим лапшички и покушаем горячим. Печка шает, водичка закипает. Намокшие дрова убрали. Ну, вот этот угол, представляете, полностью сюда вот ушел и печку так наклонило. Я это, А. потом летом хочу вообще вот сюда вниз пришить петли. Понял? Растянуть. И растянуть Все ее. правильно. Она тогда вообще никуда не уйдет. Надо растягивать, хотя бы по углам С делать. двух сторон хотя бы пришить. Да. В сторону ветра ставишь их, Да. растягиваешь и все. Все правильно, так и надо сделать. Я не знаю, что они довольно так не делают. Экономят. Они же не знают, что у нас ветра такие сильные на Урале, блин. Хотя горы это, кругом. Это медведь. Да. Ёбурги выпускает. А видите, что творится? Ветрище какой. Все переворачивает. Рыбаки вон появились. Вон они все перевернуты. Без рыбы, но перевернут. Вон, еще 3 штуки. Перевернуто, в общем, поправляю. Горяченького, ребята. Ветер, ураган. Я, наверное, такого ветра здесь не видел. Года 2, наверное, на Урале. В Качканарий попадал тоже. В ураган, палатку ломало. Ничего не поймали. Как, впрочем, и сегодня. Уже и снизу, и сверху, и потихоньку на подъем. Скорее всего, мы грешим, что погода, все это сломалось, все это переменилось и не клюет. Носки сохнут. Да, сохнут, подсыхают. А? Сейчас сохнут, ну. Вот, ребята, ну и непонятно, с чем связано. Рыбаков умотаться. Мы думали, 2 будем. Фантик, оказывается, не 2, больше. Кстати, пробовал эхолот опустить. Фишер показал мне, что и рыбка есть, а не клюет. Прелесть. Ух, тяга. Ага. Рыбаков, но никого не будет. Есть рыбаки. Но он уже смотали. Ни одной поклевки, ребята, мотаю жерлицы, короче. Пойду сначала и туда выйду. Игорь с той стороны будет мотать, я здесь. Да, ребята, погода ломается. Возможно, просклюет. Подошла к концу. Ничего у нас сегодня толком не получилось. Поклевки не видели. Но в основном провели нормально время. На свежем воздухе, с печкой, в общем, все нормально. Но насчет рыбки 0. Ни поклевки, ни на жерлицы. Может, не там сели, может, еще что-то, блин. А скорее всего перепад погоды. Вчера плюс, сейчас идет на морозец сделать. Ветер. Понравилась рыбалка, пальчик вверх. Подпишитесь на канал. Берегите себя. Всем мира, добра и до скорой встречи на канале. Всем пока, ребята.